на прошлом семинаре. Здесь мы наглядно видим, какая у нас ситуация в других странах. Как они справляются с тем, что у них есть УСНД, как они помогают, либо не помогают и почему. В принципе, здесь следует обратить внимание на ту же самую Чехию. У нее самый такой высокий более-менее показатель от 30 до 60 процентов обслуживания. Они помогают из государственного фонда. То есть государство этой страны в отличие от нашего, больше позаботилась э, о своих гражданах и рассматривали вопрос о том, чтобы какие дотации выдавать первым в создавшемся СНД. Кстати, здесь следует учитывать, что на сегодняшний день у нас сессия Борсовета будет 16 числа, и на этой сессии будет подниматься вопрос выделения дополнительных средств из бюджета созданного СНД. Как видят наши зако законодатели, не совсем законодатели, а депутаты, как видят наши депутаты э, процесс помощи ОСНД? Кроме того, что есть городская программа кредитования и общегосударственная, еще решили депутаты, грубо говоря, так скинуться своими деньгами и как-то помочь создавшимся в СНД в виде дотаций. Дотации предполагается выдавать в размере около 200 гривен на одну квартиру в СНД. Так называемые, вот, помните, в Советском Союзе, если были такие подъемные, да, mm -hmm. то есть чтобы можно было как-то что-то сделать с СНД. Поэтому у меня тоже возникает много претензий, потому что каким образом будут выделяться эти деньги, как будут выбираться у СНД, то есть новосознанные, это которые только создались, или те, которые создались 5 лет назад. Никакого порядка передачи этих финансов абсолютно нет. И у меня сказалось такое впечатление, что депутаты опять пытаются сделать очередной подкуп населения для того, чтобы ну, подготовить электорат к будущим выборам. Да? То есть поэтому... На сессии наша фракция поднимет вопрос о том, как это вообще происходит, что с этим делать. Сейчас тоже выясняем, и на сегодняшний день мы видели только то, что суммы увеличиваются, а как они будут выделяться, и не появляются, даже не думают. Ну, по другим странам Это такое лирическое вступление. Личное. Да, ну, наболевшее называется. Я как раз только вот сегодня из горсовета, поэтому они, кстати, сегодня работают, оказывается. <свят> да, но депутаты до этого говорили, мы в субботу не работаем, даже если она рабочая. Почему я удивлен? Потому что на самом деле не внутреннее было положение света, о а том, что в субботу они не работают, даже если она рабочая. Ну, это так, не для массы. <свят> Дальше. Затом, что у нас с управлением многоквартирным домом вообще происходит? На сегодняшний день у нас есть выбор. То есть вот это мы с вами. Свет мешает? Ну, нет, нормально. Может, нет. Нормально. нормально. Что у нас на сегодняшний день происходит? Поэтому мы с вами, есть два выхода. То есть либо мы сидим, ничего не делаем, либо мы начинаем что-то делать. А посудим первый вариант. Если мы с вами ничего не будем делать, через год, то есть уже через год уже меньше, в июле месяце, 1 июля 16 -го с половиной года. 3,5 месяца. Да, уже 3,5 месяца. То есть эту инфографику мы раньше делали, но суть не меняется. То есть 1 июля 16 -го года у нас приходят на рынок новые управляющие компании, которые выигрывают тендер по тому же тендеру они определяют, какому дому они, так скажем, внушают свое управление. По тому же тендеру они определяют, сколько дом им должен платить. Здесь самое страшное, то, что вашего разрешения в данном случае никто спрашивать и не будет. То есть никто не будет с вами согласовывать, хотите управляющей компании, не хотите управляющей компании, что с ней делать, либо что с ней делать. Это решает город единолично, И они же подписывают договор с этой управляющей компанией. И потом, соответственно, они же могут расторгнуть. В законе про СНД по этому поводу очень интересно сказано, что договор от вашего имени заключает горсовет с управляющей компанией, которую тоже горсовет и выберет. Вопрос, какое наше участие в этом всем процессе? Ответ – ноль. Абсолютно никакого участия жильцы в этом случае принимать не будут. Единственное, какое участие они будут принимать, это с них будут снимать денежки. Чтобы этого не произошло, настоятельно рекомендую успеть вот уже сегодня, уже вчера создать ОСНД для того, чтобы у вас появился иммунитет. Создание ОСНД не такая страшная, на самом деле, история. Вам нужно сделать хотя бы для начала юрлицо, это не так сложно. Создав юрлицо, вы уже получаете иммунитет, вы уже получаете, скажем так, персональную защиту вашего дома от этой вот программы которая будет навязывать, он какие-то управляющие компании, будет навязывать свои тарифы, которые они ни с кем не согласовывают, между прочим. То есть они сами решили, что, допустим, с квадратного метра будет 50 гривен, и вы обязаны будете это исполнять. Чтобы такого не произошло, чтобы они не нарушали Конституцию, лучше сделать ОСНД, тогда вы сами сможете регулировать этот процесс, сами сможете ставить те тарифы, которые вам интересны, и сами сможете решать вопрос, о том, кто вам нужен в этом СНД. То есть нужен дворник, не нужен дворник, нужен сантехник или не нужен сантехник. И вы решаете, сколько вы готовы лично вы вашей площади квартиры платить этому человеку за исполнение его задач. Тут также следует договориться, что в принципе вы их в штатку, как это принято там в Жеке либо в жилом кооперативе, вы в штатку не включаете. Вы их нанимаете. Что значит нанимать и не включать в штатку? Это означает, что эти люди работают у вас по договору. Которые, в котором вы указываете, каким образом они исполняют свои обязательства, каким образом исполняете обязательства вы. Это означает, что уже появляется какая-то форма контроля за исполнением их ваших решений, уже появляется у вас форма выдачи финансов, то есть вы уже регулируете, сколько вы готовы им платить. И если вам этот человек не нравится, вы просто расторгаетесь с ним договор. Может, там даже в одностороннем порядке это можно прописать в договоре за неисполнение обязательств. И таким образом этот человек как бы, теряется вы остаетесь как бы с финансами, и вы можете найти другого человека, который вам будет интересен. То есть того, того что сейчас есть ЖЭК, они вот сказали, у вас будет дядя Петя убирать, и все, другого варианта нет. Такого уже не будет. Вы уже получаете право выбора, вы уже можете что-то делать сами. Это, кстати, вот на этой схеме очень классно показывает. То есть, кроме СНД, есть два варианта еще. Да? Либо мы сами управляем своим домом, сами решаем, как это будет происходить. Здесь сложность в том, что для вот этого решения необходим ставить протокол, и в этом протоколе должны подписаться все 100% жильцов, даже а собственников конкретно в этом доме. И эти собственники, они уже сами отвечают за то, что у них будет происходить. Таким образом, возникают сложности при этих решениях. Для того, чтобы принять любое решение, вам придется собирать 75% минимум всего дома, и только таким образом вы сможете принимать какие-то решения. Есть второй вариант, это выбрать управляющего, с которым вы, лично каждый, заключает договор в управлении, и тогда уже отвечает лично этот управляющий. Какая здесь сложность? Управляющий берет на себя абсолютно все управление домом, включая распоряжение там, земельным участком возле вашего дома и включая распоряжение помещениями, которые принадлежат на общем праве пользования вам. Естественно, он, по идее, должен с вами согласовывать, потому что вы заключаете на договор, и это важно указать именно в договоре. На сегодняшний день договор есть типовой с управляющим, он разработанный Кабмином, и его можно скачать, посмотреть, как он выглядит. На самом деле договор, как я почитал, он немножко кабальный для вас, потому что вы, грубо говоря, делегируете абсолютно большинство функционала именно этому человеку, и он начинает управление. Чтобы у вас было больше контроля как за финансовой частью, так и за частью того, что вам нужно делать сами, чтобы могли принимать решения, необходимо создавать ОСНД. Дальше подробнее расскажу, как это работает. Но в таком случае, если осознанно ОСНД, у вас уже есть коллективный орган управления, ваше учительное собрание, ваше собрание общее. Uh, у вас уже есть устав в СНД, где вы прописываете все нюансы, которые вам необходимы, то есть вы уже решаете, как вы будете распоряжаться майном совместно, и у вас уже ответственность несет голова до правления в СНД, uh, которого вы опять-таки выбираете, как вам угодно, то есть того человека, который вам важен. Также его сместить очень просто, я об этом чуть позже. Зачем же нам все-таки в СНД нужно? Первое. ОСНД это у нас не прибыльное юрлицо, оно не платит налог, и э, не платит налог на прибыль, налог на НДС. Это означает, что СНД как неприбыльная организация, она э, уплачивает единственный налог, это на зарплаты то, что у вас идет. Это единственный налог, который уплачивает у СНД. Кроме того, если земля будет передана вам в постоянное крестование, там тоже нужно будет вводить какой-то минимальный налог. Э, но это будет только тогда, когда земля придут. Чтобы вы понимали для статистики, на прошлом семинаре как раз была тема по земле, я рассказывал, что... У нас 99% у СНД, не то что в Одессе, а вообще во всей Украине, они не имеют эту землю в своем пользовании даже, не говоря уже про управление, не говоря уже про аренду этой земли. Да? И, соответственно, они не платят налог. Влияет ли как-то на деятельность СНД? Никак не влияет, абсолютно. Почему? Потому что когда мы с вами приватизируем квартиру в конкретном доме, по закону о приватизации государственного имущества мы получаем не только эту квартиру, которая является уже нашей личной собственностью, но и все, что находится рядом с квартирой на праве э, совместной собственности. Таким образом, если в доме у вас все квартиры приватизированы, получается, что весь дом и прилегающая к нему территория в среднем это где-то плюс-минус 10 метров от дома. Это уже ваша совместная собственность, вы уже и распоряжаетесь. Единственное, что у нас закон опаздывает немножко по своему развитию, и поэтому для того, чтобы подтвердить дополнительными документами, соответственно, нужны дополнительные документы. Ну, как-то так у нас сложилось. Еще с советских времен, пока это сейчас решается вопрос, как это сделать, просто узаконить и все. Далее. Собственное управление – коллегиальное решение. То есть все решения в СНД, но, вы уже принимаете коллегиально. То есть не будет того, что какой-то пришел Петя Васечкин и сказал, вот я так решил, так оно будет. Вы уже вместе решаете, что вам необходимо делать, как вам необходимо делать и зачем вам необходимо это делать. Далее. Трудовой вклад в качестве карплаты. Это вот уникальный метод, позволяющий бороться, один из методов точнее, позволяющий вам бороться с злостными неплательщиками. Если у человека нету ну, по какой-то объективной причине, возможности оплачивать СДПТ и другие как бы, взносы в СНД, он может принимать трудовое участие. Трудовое участие означает, что, допустим, у нас на первом этаже живет бабушка, у которой есть субсидии, и которая не может, ну, физически у нее нет возможности, оплачивать этот тариф, который мы с вами приняли. Таким образом, бабушка договаривается с ОСНД о том, что она будет выполнять работу, например, покраску крыльца она будет делать, она будет осуществлять какую-то дополнительную еще покраску, либо она будет ухаживать за придомовой территорией, поэтому что она может быть горником, она может быть уборщиком внутри этого И она сама как бы, заключает договор с СНД, за счет чего ей зарплата не выплачивается, ну либо по договору уплачена минимально, она в свою же очередь в СНД уже не осуществляет платежи. И таким образом она погашает свой долг перед СНД, она также может принимать трудовые участие в качестве погашения долгов иных иного характера. То есть за газ, воду, если она должна, она заключает договор с СМД, тот же самый договор, ей выплачивается минимальная сумма, с это минимальная сумма, она уже получает дополнительный доход, она уже может как-то оплачивать расход. Далее. Земельные участки придумывают территорию бесплатно в постоянное пользование. Uh -huh. На прошлом семинаре я более подробно остановился на земле и говорил, как это вообще происходит, насколько оно постоянно пользуется, насколько оно бесплатно. Действительно, по закону об по попередний баланс утримости обязаны против трех месяцев нам все майно, все документы, подтверждающие право властности на как земельный участок, так и на будинок в целом. Если в течение трех месяцев они вам документы не, пере, не передают, потому что они говорят на макошке, он на а на документе то таким образом у них дополнительно по закону еще плюс три месяца, когда они за свой собственный счет изготовили документы и придут вам бесплатно. То есть закон говорит о бесплатной передаче, о бесплатной передаче как земельного участка, так и прямой территории. На практике же получается, что процесс затягивается почти до бесконечности, в результате чего земельный участок ну, либо не переходит вообще в СНД, либо переходит, но по истечению дополнительного срока. Я уже говорил, что земля, к сожалению, у нас сейчас не передается. Потому что для того, чтобы передать землю, необходимо кадастровый номер. В городе Одессе очень редко под домами эту землю вообще выделяли. Единственное, где сейчас выделено 100% земля, это под новостроящимися домами, потому что по договору с Горсоветом они обязаны эту землю получить какое-то пользование, и она уже у застройщика находится. Далее, самостоятельно регулированная тариф. Я на этом уже неоднократно останавливался. Здесь опять ä, повторюсь, что вы сами получаете возможность формировать на тот тариф, который вам выгоден. Вы сами его регулируете и сами сделаете можете как выше, так и ниже. Выбор обслуживающей организации. Создав в СМД, у вас опять-таки появляется право выбора. И вы можете сами решать, с кем вам работать, на каких условиях, и нужен ли вам какой-то работник дополнительный в принципе. Контроль качества работ. Опять-таки, заключив договор, мы уже имеем право контролировать как качество работ, так и денежное финансирование этого процесса. Платежи собственников используются на потребности именно того дома, в котором они проживают. Это важно, потому что на сегодняшний день, если мы платим в ЖЭК, ЖЭК аккумулирует средства со всех домов, которые находятся в его управлении. В результате никакого ремонта не делает, потому что одни дома платят, одни дома не платят, там где-то больше, кто где то меньше, в итоге они все это сбивают в общую кормушку, и ничего не получается. Не, не тот дом не отремонтирует, который заплатил, не тот, который не заплатил, тоже не отремонтирует. Ну, чтобы такого не было, поэтому выгодно делать СНД в каждом доме отдельно, где вы сами сможете регулировать денежные поступления, сами сможете решать, куда эти деньги вам необходимы. В первую очередь потратить. И самое главное, интересный тоже момент, в аренду вспомогательного помещения прибыль на улучшение дома. То есть все помещения, которые находятся в вашем доме вспомогательные, которые пустующие, вы, как только получите документы на этот дом, имеете право сдавать в аренду, и средства, полученные от аренды этих помещений, вы ставите на счет ОСНД. эти средства не облагаются налогом, соответственно, вы их можете аккумулировать, и так через год и через два, грубо говоря, у вас будет достаточно сумма для того, чтобы сделать вплоть до капитального ремонта вашего здания. Чего на сегодняшний день у вас как возможности нет, даже если у вас живой кооператив?